километр еще. Но это деревня сама деревня, да? Uh -huh. А город с Муравьева 2 называется часть. Uh -huh. Они как uh -huh. Два, два отдельных. По СРПС это показывает, что то есть или нет? Не uh знаю. -huh. В каком? девятом году закрыли часть, да, саму? Не И знаю. Расформировали. Какие-то здесь истребители были, су какие-то, по-моему, 24-й или что-то такое. Да да. Вот смотри, город, видишь какой, да? Нет, жилые дома, почему? Вон, ну, но и пустые есть. Вот эти-то жилые. Здесь у них и школа есть до сих пор, и больница есть, магазины есть. А вино они вино у них не продают, я знаю. Сейчас у них тут тоже какое-то создано это самое, какой-то бар или что-то они там говорили. Посмотри, брошенное здание, какое хорошее, видишь? Он направо, видишь, как у нас дома тоже сланцы. Половина квартир, когда она говорит, брошена стоит. Ну, конечно, а кому тут надо? Они ничего не стоят тут. Тысяч по 300, да? Да, я даже не знаю. Надо было налево сейчас. Ну, ладно, поедем там налево. Там, видишь, это КПП очередное. Здесь находилось какой-то деревья. Ну да вот часть да она вот и была. Часть была там. А здесь как поселок а, военный да. жили. Там и есть, там дальше аэродром, так и там химики сейчас стоят, надо разворачиваться. Сейчас давай направо поворот и там по поселку проедем. На Викимапе и на сайте все отмечено, где у них тут что. Да? Ну, мы не знаем, мы сами по себе. Смотри, где направо заезд. Давай. По поселочку проедем. Вот давай здесь. А да живые дома натуральные. Старик, как сланцы, видишь? Едешь мимо и не знаешь, да? Ты любитель, ты любитель. Я второй раз, да, вот здесь. А раньше на танцы наши бабы с сланцем ездили. К офицерам, понимаешь? Я знал таких девочек. С ночевками, кто водочки мог там выпить, знаешь? Давай дальше, дальше, шуруй. Поедем, поснимаем, там в центре где-нибудь выйдем. гулять-то с ума сойдешь, большой. Объедем просто. Вон, давай вокруг этих домов. Прямо, прямо есть. Вот тут. Давай, там центр есть, там у них такой небольшой. Давай, проедем, я снимаю прямо с окна. у них, да? Вот да мать. все нормально тут. Шикарный да, поселок. Как это вот в России можно бросить? Можно Вот такие, видишь, городки Да, и что ты, у меня родня там Военный городок в районе Читы был 40 тысяч И там при Сердюкове начали там это Ну вот тут центр у них как бы Какой-то магазин тут Направо, давай направо ломанемся По дороге Тетенька, на красный идешь А тут как-то вот Магазинчики всякие Где-то у них и выпить, тут продают на точках, нам говорили. Даже поселок больше, чем выскотки. Да намного, выскотки 3000. или меньше даже. Там вот налево там сейчас. Домов один, 30, 30. Да мало там, да, То здесь 30, больше, 30. намного больше. То есть здесь жизнь у людей шла, это сейчас нету ничего. А раньше все с этим аэродромом было связано. А теперь граница, понимаешь, что рядом. Куратов-то не было там раньше. Вот это, наверное, типа школы что-то такое, видишь? Нет, какая-то общага, я думаю, что это какая-то Общага, такая. да? А, ну вот видишь тут. Сейчас мы к самолету ДК снимем и хватит, да? Угу. Поселок я снял так на видео, на видос. Вот что у них здесь. Вот видишь, какое жилье стоит. Игорешки. Ты смотри, шикарные дома, да? Да. Шикарные. Ну что? Ты ее починить и живи не хочу. Да, проведи все. Да. Тут работу людям дай, давай налево. Работу дай вот и именно. тут. И полный город будет этих хохлов, беженцев, белорусов, там, кого таджиков сюда населить можно, китайцев, кого хочешь. Но это надо государственную такую политику вести грамотную. Под Москвой бы это было все заселено, согласен, да? А здесь нету работы, не в Агдове в самом. Так, ну куда поедем? Давай к самолету прямо. Да, пока еще а, сейчас мы там наснимаем. Зайдем туда. Так. В Сирию приехали. Слезай.